этот город был самым обыкновенным. Улицы, школы, дома. Год сменялся годом, а зима — летом. Все шло своим чередом. Но вдруг... Внимание, внимание! Срочное сообщение. В городе объявляем срочное положение. Замечены огромные шестистопы, появляясь из темных углов. Просьба всех соблюдать спокойствие. На помощь городу уже вышла бригада супергероев. В городе наступила ночь. Все не спали. Предстояло спасение города от пауков. Бамс! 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 Прямо. На следующее утро люди потихоньку начали выходить из дома. Солнце поднималось. От пауков не осталось ни следа. Мы пытались найти героев, чтобы облагодарить, но они исчезли, никто не знает куда. Такая вот волшебная история с хорошим концом.